Отделом. Что самое интересное, это то, что инфраструктура университета отвечает не только за образовательный процесс, за построение каких-то административных да, планов, за, административное за построение административных решений, но и за то, как вы здесь будете учиться, чем вы будете потом заниматься. Кроме этого, можно сказать еще и то, что вы сейчас учитесь в школе, в лице, еще где-то. Вы должны получать не только теоретические знания. Вот кто за то, чтобы учеба в университете, в лицее или где-то еще по определенной специальности давала вам какие-то практические навыки? Давайте ручки поднимем. Понятно. Все за. Вот, поэтому наш университет дает возможность нашим студентам принимать участие в практической деятельности университета. А если вы, допустим, программист или будущий программист, и вас интересует именно эта область, вы можете приходить работать в наши отделы. Чем вы будете здесь заниматься? Это возможность участия в каких-то проектах, которые университет разрабатывает, не только, допустим, для Украины и каких-то внутренних или внешних целей, но и для иностранных государств и университетов. Вы слышали о таком слове, допустим, как аутсорсинг, правильно? То есть можно сказать, не знаете. Аутсорсинг — это что? Это если есть какая-то компания, которая помогает решать какие-то технологические, технические вопросы внедрения информационных технологий или других каких-то, другим каким-то компаниям или вузам. Она занимается каким-то предоставлением каких-то определенных услуг, то есть аутсорсингом. В данном случае даже наш университет является аутсорсером для других вузов, разводы какие-то определенные программы и продукты. И участие у нас работы, у вас есть все шансы поучаствовать в этом процессе. Что еще интересно в работе отдела? Это не только, допустим, программирование. Вот есть среди вас ребята, которые увлекаются программированием, разработкой каких-то своих веб-приложений, мультимедиа-технологий. Есть? Ну, чем ты увлекаешься? Ну, пытаюсь, это, кстати, очень важно. Это не смешно. Если молодой человек этим увлекается, дальше у него, когда ты сюда поступаешь, у тебя получается разнообразная возможность выбора технологий, с которыми ты будешь работать, и возможность выбора преподавателя, который тебе в этом поможет. А когда ты выбираешь какой то из отделок, допустим наша часть отдела, да, она больше занимается, допустим, разработкой каких-то научных приложений, еще чего-то. Есть отдел, который занимается и продвижением программных продуктов. Есть отделы, которые занимаются разработкой дистанционных курсов. Я вас вот поведу дальше, вы увидите. Может быть, вы заходили на сайт и использовали какие-то системы дистанционного обучения, правильно? Вот в университете нашем существует... Как минимум два обуча... две обучающих среды, это КСО онлайн, Херсонский виртуальный университет, как одна из возможностей университетов заниматься вот как бы обучением с точки зрения дистанционного обучения. То есть если вдруг все замело и вы сидите дома, но вы очень хотите, у вас есть желание пообщаться с преподавателем, написать контрольную, сдать какой-то зачет, у вас есть ресурс, с помощью которого вы можете все это осуществить прочитать очень много умных книжек, которые вы все любите, да, читать? Да. Позаниматься дома да. не играми на компьютерах, а выполнить какие-то лабораторные работы, почитать лекции, практические так, занятия. занятия. Компьютер не пригласили, а потом предлагает заниматься лабораторией. Вот. Давайте еще какие вопросы есть интересные. Что вас интересует? Ну как? Ну вас все интересует. У кого вот какие, например, любимые занятия вообще есть? Тренировка. <связанное> <связанное> а связанные с информационными программы. <технология> <связанное> ну, пожалуйста, если сейчас определенные языки программирования, можете писать какие-то программы. Тем более, участвуя в университете получают практику. У вас есть потом возможность в дальнейшем не просто выйти с хорошими оценками и знать, вот допустим, только теоретические материалы, иметь да, хороший диплом, но иметь какие-то практические навыки. Кроме того, мы еще и сотрудничаем с компаниями, которые являются и иностранными, и, допустим, украинскими, которые дают нам базу для того, чтобы наши студенты потом могли идти туда работать. Вы слышали о таких компаниях в Херсоне да, или в филиалах, когда-то АП, постиндастрия, слышали? Yeah. А, да. Айсон То есть, если вы здесь учитесь, знание английского языка, не обязательно, не обязательно то, что я вот в университете, я могу писать все. Нет. Вы знаете английский язык, вы можете писать какие-то примитивные программы, но у вас есть навыки найти что-то, все это сгруппировать и сделать какой-то готовый продукт. Вас с радостью заберут туда работать, вы будете получать там высокие зарплаты. Но для вас сейчас главное, наверное, даже больше учеба, конец учебного года, сдача экзаменов. Поэтому я желаю вам удачи. Спасибо вот, и Чтобы спасибо. у вас были высокие спасибо. цели и способы их достичь. Давайте я вас дальше немножко проведу, вы увидите еще ваших ванных дело.

очень рад, что мой бывший студент. Это вас. я, это я. Да, да, да. Рад, я да. услышал от Приветствую. Более да, Москвы. да, да. Значит, ребята, мы находимся в одном из помещений отдела. Это в данном случае это может стать лаборатория дистанционных технологий обучения. разрабатываем здесь медийные программы и сайты которые используем в учебном процессе. Вот Херсонский виртуальный университет есть такой сайт, очень популярный в нашем университете. Он разработан нами, вот, здесь программистов, дизайнеров, которые участвовали в работе. И э, это основной э, электронный, электронный инструмент для обучения в нашем университете порядка 10 тысяч наименований библиотеки, библиотеки электронные, электронные мы развиваем дистанционные курсы обучения, разрабатываем программы для обучения, используем мультимедиа. Я думаю, вы знаете, что это такое. Используем мультипликации, сами рисуем, сами оживляем, вот, чтобы было интересно, интерактивно, интересно вот, самому обучению по различным дисциплинам и по математике, и по информатике, и по биологии, и по электротехнике, по физике, по, по дисциплинам, по которые, которым мы чувствуем свою квалификацию, по которой создавать электронные ресурсы обучения. Вот.

Багато, бачите, дуже має тільки приладів, всі вони всі працюють, кожен з цих приладів це окрема якась лабораторна, лабораторна практична робота, з яким працюють Значить, Щоб ви мали уявлення просто, ну, що, що ці прилади роблять, так, тому я хочу продемонструвати вам декілька приладів, як вони працюють. Один із цих приладів, наприклад, це називається гіроскоп. Чого таке слово? Чого? А що таке гіроскоп? Гіроскоп це тіло, яке дуже швидко обертається і зберігає просто і свою віс обертаємо. От таким тілом тут в цій установці є цей диск. Цей диск буде зараз швидко дуже обертатися. Десь навіть є захисний кожух такий щоб, для захисту. Так? І от його вісь обертання, бачите? Вона буде зберігатися. Зараз я її можу у віднохати, повертати навколо різних оси. Бачите, його можу сам повертати. Але коли він почне дуже швидко повертатися, я вже так не зможу це робити. Значить, різні. Швидкість обертання дуже висока. 6-8 тисяч около 100-го.

а вы все сутки зашлитесь на дыхание. Вы посетите на Когда я дам команду, вам нужно вот так распрямить А ну да, расслабляйтесь. Не вытяните, Когда дам команду, раз, когда вы распрямлены, мы не ноги. o <laughs> <laughs> там є собачки ззаді, має руки. Це ефіру, коливання, має Для Загучення коливання було. І так далі. Розуміло? Вот таких лабораторій у нас багато. У нас є лаборатории електрики, оптики, електроніки і так далі. Значі зараз ми підемо в лабораторію оптики і квантової фізики. І вам, вам там покажуть нас потужний мікроскоп, під яким можна все, що хочете, подивитися дуже успішному рівні. что ты делаешь мы уже уже, я уже Мы вас встретим, научим и как только значит, дойдет до пятого курса, мы по Вообще, где работа, все работа. Видите, будет с ним продолжаем работать. Вообще у нее есть ракурсницы работают, в году курсовые работы. Видите, какие очень интересно. Так, Пожалуйста, вопрос. Честными, да? Спасибо. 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 нас с вами лаборатория оптики и квантовой физики. Тут много чего интересного, но я сейчас уже скажу. Вот это у нас микроскоп. Но не простой. тут уже микроскоп, да? Чем отличается? Значит, тут микроскоп биологический. Кожица лука между покровными предметным стеклышками на просвет, да? И клетки в серьезных делах образец, как правило, большой и непрозрачный. Поэтому, значит, здесь сделано каким то виде Здесь призма лучше разворачиваться, то есть объектив стоит, кто так вверх смотрит. Здесь лежит образец, например, в данном случае рубль, то гривна, так. И свет идет сюда. Здесь должен был бы стоять окуляр. Но вместо него у нас вставлена окулярная веб-камера, которая дальше значит, изображение посылает в компьютер. В принципе, это уже достаточно, поскольку у вас много, мы еще на проект. Теперь, значит, одну секундочку. Я же с этим рублем позарились, и я сильно же хотел посмотреть лицо ну, князя. Я, я оказался под микроскопом больше, чем мы думали. Сейчас я, я это дело закрою, чтобы да. не да. под эту камеру есть ее родная специально. программа. Вот она. Между прочим. Где? А вот она. Ну, есть а ну, полупроводниковые. У есть, но ну, полупроводниковые. Газовые уже все, извините, по выздыхали. Так, дизель. Сейчас я свою папку открою. Так, о. Ну, теперь будет газиться. Так, значит, импорт имидж, видео capture, USB, видеоустройство Сейчас она там вспомнила. Я же мы хотели поймать лицо князя, но что-то у нас не вышло. То есть он оказался слишком большим. Ну, то есть вот какие-то детали рельефа, хотя монета, в принципе, была достаточно блестящей, сейчас один там еще погоняю. Вот куда мы попали, о боги да? Тут еще вот этот ну, притормаживает проектор в это время и смазывает изображение задержки. Насколько видите, больше можно да. увидеть с помощью. Mm -hmm. Далее чем наверное, Ну, большой видится на расстоянии. А реально, ну, чтобы просто баловы, так сказать, уже что посмотреть, сейчас я центрую ну, стирание. Ну раз, чтобы ее можно было стирать, утрогая этим светом, но у нее дырочка со стеклом. Ну, сейчас я попробую ее попасть. Даже попробую. Это мы какой-то мусор видим на да? поверхности. Сейчас она просто наш выше. По уголу, чем? Вот это вот так сейчас уже ну, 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 почти, да? вот. вот вывод видно, да? То есть можете там посмотреть его глазами, его не, не сильно не Видно, конечно. Но эти две микросхемы я своими руками тогда угрозу включили, не то стороны у них часть выводов под гора. Мы сейчас цены как наглядная посольство. Ну вот зигзаги, там это резисторы так сделаны, проводящие пленки. Ну, дальше да, микросхемы мы каждый день не рассматриваем. Так, вот, вот, объект, который мало кто видел. Опять же, мы уже не рассматривает, да? Вот, поэтому я сейчас здесь выключаюсь. Значит, вот это у меня ребята, студенты, буквально в пятницу, было, такое, помимо, да? Вот это поверхность графита. Вот здесь да, А да? это поверхность графита. Вот это вот фольгированный стеклотекстолит, зачищенный почти до зеркального блеска, не шкурка, а вот эта вот резинка у только карандашная сторона, не карандашная, а чернильная сторона полирует, да? Вот. вот это какие там царапины. Значит, размер кадра по горизонтали, вот это значит 193 микрона, то есть почти 200 микрон, то есть 0,2 миллиметра всего лишь. Да? 2 десятых миллиметра. Ну, это пони, конечно, не да? Это бронза, твердая на напитке. Надо было получить, грубый рельеф, потому что э, ну, проверить установку. Это посеребренный контакт. А вот это вот есть специально здесь в комплекте, это горный микро микрон. То есть, короче, одно деление, вот это 10 микрон. Одна сотая миллиметра. сотая миллиметра какая-то, так сказать, матовый шлешок. Ну, это снимок сделан специально для калитровки, чтобы у нас какие масштабы есть. Человеческое восприятие... Сейчас, мы сейчас поговорим. Пару минут, я уже у вас... Так сказать, не хвастаться, да? Теперь я это включаю. Это я отключаю, даже у меня проектор через USB, ничего, я не могу, что ставить, И вот показываю работу моего дипломника, который один завтра защищается, и двое 19-го. Да. То есть, помимо оптического микроскопа со всеми его делами, значит, есть еще, сейчас вот папка нам вот ну, такой курс у нас считается, да? есть такая штука, не микроскоп. Его, или вернее, за него Э, ну, это моя презентажка на Лилс, которая на там проработается. Да? То есть вот, Антоний Ливенгук там со всеми делами. Так? Ну, оптический микроскоп, там силу дифракции и тому подобное, он имеет определенные ограничения. Вот авторы, которые в 1982 году это придумали, а потом, значит, э, э, теперь как это работает. Значит, идея вот такая. То есть у этого пальца очень остро заточенная вольфрамовая иголочка, заточенная электрическая. Сейчас покажу, что у нас получается. Да? И вот она скользит над рельефом. А между ней, между иголочкой и рельефом течет туннельный ток. То есть электрон обладает ватовым свойством, но через барьер может перекрыть. Этот ток очень сильно зависит от расстояния. В данном случае под свойством понимается туннельный ток, а может быть, и барьер. И мы дальше, для того, чтобы поддержать этот ток постоянно, управляем иголкой с помощью чего? С помощью пьезоэлемента. Любой пьезоэлемент, знаете? Это то, что пищит в часах, будильниках и прочее. То есть керамика меняет свои размеры. И и, да, совершенно так. И вот мы поддерживаем зазор постоянно, но где-то нам приходится сюда подавать десятки долго которые легко регистрируются. Да? То есть вот наша схема, допустим, та, которая у нас сделана, сейчас покажу, она выглядит вот таким вот образом. Так, это блок схема. Значит, вот этот образовательное напряжение, вот его схемка, значит, вот как он выглядит. Так вот у него коэффициент, есть, если ты понял, коэффициент преобразования 10 восьмой степени вольт на ампер. Но 100 миллионов будет, он не даст, понятно. Так? Но зато он может отдельный на нам вот. Дальше все это значит, сигнал обрабатывается и в конечном итоге значит, регистрируется с помощью компьютера. Есть у нас специальная программа, тоже нами же написанная. И вот сейчас я здесь покажу, это у меня буквы И. Флешка, вот диплом 2012, уже папка осенью создавалась. Ну вот, например, Дима Бала завтра будет защищаться. Вот его Правда, не окончательный вариант работает, но этот гад ядовитый мне так и не прислал окончательный вариант работы. Я включусь, это говорит мне. У нас